Если человек использует все правильно, у него даже в голове мыслей таких не возникает, что его впереди ждет какая-то старость, какие-то болезни, какие-то вот удобства. Он не думает об этом. Почему? А потому что он уже не отождествляет себя с этой, с этой машиной, с этим телом. Он знает, что, что бы ни делал, это тело все равно сделает свое. Все процессы, которые необратимы, у вида этого тела. Но человек образован, но это не циклится, он не Единственное, что он делает, он пытается поддерживать эту машину, чтобы она работала хорошо, неважно в каком возрасте, дать возможность, чтобы энергия, прана, жизненная сила хорошо циркулировала. Например, сейчас кто-то сидит в зале и немножко так совсем соглашается. Вот так. Это значит, прана неактивная в теле, где есть зажимы. Ну, как правило, это такие люди, кто вот так сидит. Что он говорит вообще? Почему это происходит? Потому что я буду некоторые аспекты в брать, просто здесь их раскрывать. То есть у нас есть определенная система врагическая в организме, в тонком теле, скажем так, не в грубом, а в тонком психическом теле. Эта система она сделана таким образом, чтобы по ней хорошо циркулирует жизненная сила, энергия. Если мы перекрываем эти каналы вот этим телом, это перекрывается этим телом. Например, это не ваш, не ваш адрес, я просто как пример. Нога на ногу. Не меняйте, сидите, все нормально. Как пример. Например, нога на ногу. Раз, удобно же сидеть, да? Никаких проблем. Все хорошо? Но через какое-то время вы можете почувствовать, затекает нога. Немножко нога может раз затечь. И что мы делаем? Меняем просто. Для чего мы меняем? Чтобы которая нога затекла, стала легче. Да, а другая нога затекла. Ничего страшного. Ничего, нет, ничего страшного. как пример сейчас просто разбираем. Это просто как пример. Страшного ничего нету. Сама идея, нужен баланс. Потому что когда, например, вы сидите так, да, то вот эта нога, которая сверху, а она в это время пережимает определенные каналы внутри, и по ним э, кровь плохо ходит. Плохой обмен веществ там происходит. А на том плане закрывается вот этот канал хронический, по которому энергия ходит. Все, и какое-то время мы, мы еще сидим, сидим, нормально, нормально, но раз чувством затекает, раз убираем. Ногу на ногу поставили, что потом происходит. Чувствовали, что та нога, которая затекла, она начинает оттаивать, оттаивать, какие-то мурашки начинают там бегать, как-то такое вот, как приятное такие ощущения. Потом настолько уже приятно, что невыносимо терпеть уже просто, как как-то, да? На самом деле в это время открылся канал, и по нему побежала прана. И вот эта прана, она, протекая по вот таким каналам, дает вот этот эффект, как то что то вот кипит такая. Это не кровь, это не кровь на самом деле, это энергия так бегает. То есть вот это тело, оно очень сильно зависит от тонкого тела нашего. То есть они очень сильно друг с другом взаимодействуют. И вот задача человека поддерживать вот эту внутреннюю силу там, чтобы вот эту внутреннюю энергию праны, чтобы она хорошо циркулировала по всему организму, чтобы кровь хорошо ходила, чтобы ну, мозги хорошо работали, память была хорошая, зрение и так далее, там разные разные сердце хорошо работало. И это только будет тогда, если у нас вот эта праническая система будет чистая, хорошая, хорошо омываться. Но и, ну как она будет делаться чистой? Только тогда, когда вот это грубое тело будет чистое, то есть оно правильное, тогда энергия будет хорошо ходить. Но если это тело мы начинаем зашлаковывать там, не знаю, там булками на ночь там со всякими там, в общем, вами просто, мы зашлаковываем мы просто. Вот это грубое тело спим либо слишком мало, либо просто пересыпаем, то есть мы не знаем где норма не моемся, например. Бывают люди там в неделю два раза, может быть, примут там душ какой-нибудь еще. А в основном так в встали, умылись, просто дубы почистили и пошли. В туалет сходили, никто даже вам и не думает, что надо в туалет сходить, потому что все тело вам грязно в это время. Просто нет знаний, не потому что это люди там специально, просто никто не учил этому. И вот в это время наша пароническая система, она полностью просто заблокирована, она еле-еле ходит. Знаете, как канализационная труба, которая забита там вода еле-еле такая протекает, такая вот вообще, а сном все там грязи набито. И вот это грубое тело, оно как труба. Если оно все зашлаковано, то прано там еле-еле ходит. И вот когда прано еле-еле ходит, вот эта энергия жизненная внутри, то вот то, что находится у нас внутри коробки, вот этой черепной, мы называем это мозги. Да? Мозги отказываются работать просто. Потому что нету подпитки, энергии нету. И мозги просто вот они не работают, они не включаются. Когда уже закончится это все, когда я спать лягу, когда я поем уже, да, когда я там что-то вот самые простые примитивные вещи я еще могу как-то воспринимать, а что-то посложнее изменить, это не для меня. Нет, это секта вообще. Нет, это вообще это политика, ну и убавь эту политику. Не-не-не, я домой, у меня вот только вот какой нибудь там шампанского, пивка с кириешками, там все, это отдыхать, и футболки, чего-то вообще. Новости, новости, Сколько там уже новостей? Уже четвертый день сегодня смотрю людей. Что-то новое. Я смотрю новости. Я очень солидный человек. Ну и так далее. То есть люди в примитив уходят. А потому что это просто не работает там ничего. Не потому, что это желание людей, а выбора просто нету. Выбор настолько ограничен становится, что выбирать не из чего.